Подожди. Все так, знаешь. Прям вот так. Чина, ты все? Ой, Я 2 уровня осталось, 2 уровня и потом здесь. Я сейчас задохнусь. Снимай быстрей! Смотри. Все. Давай. Все. Так. Все. Дайте покушать, ребят, дайте покушать, я голодненький. У меня самого хавчика нет. У меня только есть свининка. Нет! Нет, у тебя Дану, ты выращиваешь свининку? Нет, конечно. Будем. Тихо, иди У вас сюда, у тут- меня есть свининка. Что вы делаете тут? Ну ничего нету, уходи отсюда. Мне нравится. Что это было? Покажи. Стой, это просто морковка была. Покажи. У него было 50 свининки, я помню, вчера он меня забайтил с ним. Мир, покажи, не убегай. Это картошка была. Я не могу за ним угнаться, у меня голод. А я реально не вижу, выглядит как картошка издалека еще такой бежевый, блин. Это вообще что это? Это специально, да, для строительства, типа, удобно. Первый раз не понял, как ей пользоваться, и упал. Яичнёный регион. Она еще вниз у вас куда-то идет в шахты. Это братишка, делай сейчас. Сейчас будет как Dream. Потому нужно скинуть все это в группу, чтобы все знали, как это как стоит. Это не конец. Самая вышка. Нет, Вы поняли, да, типа, молодежь? Ой, пожалуйста, Смотри, можно? посмотри наверх. Тема! Раз, Тема, родной. два. ты реально баскетболист ходишь? Да. Стой, Стой, дайте. А ты вообще с нами или что? Дайте я протещу свой меч на ком-то. Подойди ко мне, вот так. Я могу вот так? Ничего себе. Ближе подойди. Что я делаю? Пацаны, я потерялся в аду. А как я... О! Дай ведро воды, дай ведро. Ай, как? Все, конец. Не требуйте. У меня пол хп, не бей, тупой. Хорошо, не буду. Блять, негр, ты тупой. Бля, все, я думаю.